Короче, всем привет, ребята. Это недолгое видео. Это мой второй канал. И помните, что я там снимал видео по метель там? Да. И хотел вам сказать, что эта игра, короче, там, она интересная, короче, ты там играешь за там человеков, там, как там ты играешь за человека, который там надо, когда ты что-то громкое сделал, он, короче, слышит это и идет к тебе. Тебе надо за какие-то минуты там успеть все сделать обратно, чтобы маньяк, чтобы вот этот человек, который маньяк. Короче, как назову, как и будет, маньяк. И, короче, надо все обратно сделать, чтобы он, когда зашел, подумал, что все обычно, что как будто я никуда не выходил. Короче, я бы вдохновился этой игрой, потому что мне нравится эта игра. И, в принципе, я уже 2 серии сделал, и буду сейчас делать вторую серию. Не вторую, а 3-ю. Я перепутаю, извините. Но! Короче, а что я хотел сказать? Я, хотел сказать, что ты играешь там такую игру, которую ты играешь за жетонами, и если ты что-то пошумишь, если ты что-то там, если собака, если он какой-то звук, если вы такой громкий звук сделаете, он, услышит и придет за вами. Да, в принципе, да. Хотела сказать, что эта игра наполовину моя самая любимая, потому что я там на видео там вам подсказки давал. На первой части я вам подсказку дал, как можно найти шляпу этого монстра. И, я играю с бабушкиным телефоном, и у меня эта игра качается, да. И хотел сказать, я бы просто мне интересно играть, все подсказки мне искать. Я бы вдохновился этой игрой.